Всем привет! Сегодня я покажу вам спряжение глагола ронкар – храпеть. Спряжение глагола храпеть. Настоящее время. Я что делаю? Я храплю. Ты что делаешь? Храпишь. Он храпит. Она храпит. Мы храпим. Вы храпите, они храпят. Спряжение глагола храпеть в прошедшем времени. Я, если это говорит он, я храпел. Ты, если мы обращаемся к нему, тоже он, да? Храпел. Я храпел. Ты храпел. Она, если говорит она, я храпела. Ты, если мы обращаемся к ней, ты храпела. Мы храпели, вы храпели, они храпели. А теперь давайте я вам покажу несколько примеров предложений с этим глаголом. Храпеть. No ronco por la noche. Я не храплю по ночам. Я не храплю по ночам. И tú roncas mientras duermes. А ты храпишь во сне? А ты храпишь во сне? Él fingió estar dormido y empezó a roncar en voz alta. Он притворился спящим и начал громко храпеть. Он притворился спящим и начал громко храпеть. Él ronca muy fuerte y me molesta para dormir. Он очень громко храпит и мешает мне спать. Он очень громко храпит и мешает мне спать. Ella no ronca. Она не храпит. Она не храпит. No roncamos. Мы не храпим. Мы не храпим. Ellos roncan casi todas las noches. Они храпят почти каждую ночь. Они храпят почти каждую ночь. Después de unos minutos, los cuatro ya han roncado tan fuerte que las paredes se estremecían. Через несколько минут все четверо уже храпели так громко, что вздрагивали стены. Через несколько минут все четверо уже храпели так громко, что вздрагивали стены. Él se durmió y empezó a roncar terriblemente. Он заснул и начал ужасно храпеть. Он заснул и начал ужасно храпеть. El capitán roncaba serenamente en su camarote. Капитан безмятежно храпел в своей каюте. Капитан безмятежно храпел в своей каюте. Serenamente – безмятежно. Капитан безмятежно храпел в своей каюте. Она никогда не храпела во сне. Ella nunca roncaba mientras dormía. Она никогда не храпела во сне. На этом все. Всем пока. Увидимся с вами в следующем видео.